Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Это у нас выставочный зал при производстве. Кто не знает, вот многие у нас уже были, либо смотрели на нашем канале. Часто у нас покупают даже не по одному камину, а бывает и по два, а бывает и по три. Родственникам смотрят, друзьям, начальникам дарят. Делаем мы хорошо, поэтому часто к нам обращаются за вторым, за третьим, за четвертым камином. У нас, как обычно, здесь производственный небольшой бардак. Собираем какие-то новиночки опять. Скоро снимем про них видео. Вот тоже готовим. Про этот у нас камин ТВ Тумба с дверкой было недавно видео. Такой камин готовится к отправке. Сегодня я вам еще хотел показать вот такой компактный камин. Называется он София. Самый маленький камин с порталом из дерева, который только можно сделать. Размер у данного камина: ширина 63 сантиметра, высота 80 сантиметров и глубина 26 сантиметров. Вот вы можете в сравнении с другими каминами посмотреть, да? Вот это вот за ним стоит камин 1,50 м, там вот стоит камин 90 сантиметров, и вот камин 63 сантиметра. Часто бывает, что просто-напросто нет места, да, свободного. Вот как раз такой вот размер очень подходящий. Он хоть и маленький, смотрится вполне серьезно. Здесь присутствуют небольшие элементы декора. Такие вот полосочки, фрезеровочки, канилюры они называются на столярном языке. Это вполне себе симпатичный. Такой у нас уже есть на сайте. Там в цвете средний дуб, так вот потемнее. Здесь в данном случае это классический натуральный дуб. То есть это вот прям вот шпон дуба, как он есть. Ничем не колерованный, не тонированный. Просто лаком покрыт. Мы используем только натуральный шпон. Никаких у нас ни пленок, ни ламинации. Ничего нету. Только натуральный дубовый шпон. Либо эмали. Дорогущие, итальянские, очень качественные. Обратите внимание, тоже скоро будет у нас на канале. Кто угадает, что это такое, обязательно сделаем скидку. Торопитесь, потому что скоро уже будет это в готовом виде и снят обзор. Кто угадает хотя бы, что это за стиль такой? Конструктивизм, сталинский ампир или что-то еще? Звоните, ждем варианты ответов. Вот, а если вернуться к этому каминчику, у него в комплекте идет пульт. Можно включить звук потрескивания дровишек. Вполне неплохое потрескивание. Часто у каминов оно бывает такое противное, трескучее. Здесь вполне приличный звук. На нервы не действует. Такую вот атмосферу определенную делают. Можно сделать потише, можно вообще выключить. Регулируется также яркость и два режима на обогрев: посильнее и послабже. Вот из этой вот щелочки внутри, снизу стекла, будет дуть теплым воздухом, если включить обогрев. Очаг работает на светодиодах. Надежный, яркий. Электричество потребляет мало в декоративном режиме.
Кому понравился данный камин, звоните, пишите, оставляйте заявку на сайте. Обязательно с вами свяжемся, обсудим, какой нужен цвет, какой нужен размер. Предоплату мы не берем, сделаем, привезем. Если вы в Москве и Московской области, оплата при получении. Все, пощупаете, посмотрите. Если нравится, оплачивайте. Не забудьте подписаться на канал. Всего вам доброго.